Друзья, всем приветики. Снежный привет, кстати, вам. Из-за снежной Самары. Ой, снег. У нас снег. У нас зима. Сильно снег идет. Камера не передает. У нас здесь уже, смотрите, трактор стоит. Все уже почистили. Вчера чистили тоже. За ночь навалило опять. Ну да, всю ночь, видимо, шел снег. Все утро ведь. А что так много машин? Что-то машин слишком много у нас стоит. Сегодня новость видела. Угу. В Москве квартира 8 квадратных метров за 4 ляма. Ого, вы прикиньте, да? 8 квадратных метров, мам, там даже просто. Это кухня, у нас кухня больше. Опа. Там просто вот коридорчик, здесь уже туалет Ага. и душ, который вот просто в полу душ. Вот это вот квадратик. Ну понятно. Потом по коридорчику проходишь, а комнатка вот такая. Там даже диван не поставишь. Там кровать, наверное, 1,30 м поместится. Все на этом. Это вообще жесть. Ну гадайте, куда мы идем? Ну, конечно же, на Озон идем. Насте там кое-что пришло. Босоножки ей пришли. Сейчас посмотрим, померит. Может, Надеюсь, они подойдут, и надеюсь, они будут стоить столько, за сколько я их заказала. потому что сейчас они подорожали. Посмотрим. Вот. Еще подарок. Блин, я ленту забыла. Смирительную. Ну ладно. Посмотрим так на глаз. Я на глаз не знаю, как смотреть. Я гляну. Молоко. Стоит молоко. Говорят, молоко вкусно. Не знаю. Ни разу не покупала. Да, ну это я давно говорила. Это я давно говорила. Так, что, надо выключить телефон. Тут дорога. Надо переходить аккуратно. Вообще на улице здорово. Тепло, классно, но очень тяжело ходить. Где не чищено, прям тяжело-тяжело. Ноги волочить. Мы уже сходили на Озон. Забрали заказ. Знаете, такие клевые босоножки мне понравились. И я говорю, Настя, сейчас домой придем, я тоже примерю. Не дает, говорит, нет. Ты, говорит, растянешь, у тебя лапы здоровые. Ну, я примерю. Хотя, что будем в одинаково ходить летом? Ну да, как мы и так во всем одинаково, можно сказать. Как двойняшки ходим Да. в одинаковой одежде. Но я все равно примерю, может быть, беленькие. Настя взяла черненькие, но клевые, мне понравились. Да, просто у меня белые есть, и они не очень практичны на самом деле. Я хожу как это, Шоркает. шоркую, да, очень Друг об друга. сильно. И они у меня портятся. Хотя очень классно белые смотрятся, особенно вот когда шортики беленькие, Ну да, футболочка красиво. черная, рюкзачок беленький, вообще офигенно. Там такие же есть бежевые, белые Ну вот. и черные. Может быть, они у меня узкие будут. У меня нога широкая, у Насти Но поуже. они это, Нормальные, да? они не самые узкие. Ну, посмотрим. Мы уже и в пятерочку зашли. Мы уже сегодня, кстати, ходили в магазин в пятерку в наш. Но у нас что-то вообще ни хрена ничего нет. Все раскупают, разбирают быстро. Взяла грудку. Хочу завтра котлеты сделать. Ну, как я хочу. Настя хочет. Котлеты на пару в пароварке. Да, я хочу котлет по пару. Я последний раз, мне кажется, ела в сути. Ну да. Хочу, чтобы там морковка прям такая была, прям квадратиками. Можно? Можно. Еще купили. Ну, я говорю, еще сразу купили кое-что на 8 марта, ну, на подарки. Просто зашли, смотрю, есть, надо брать, думаю. Сразу взяла. Вот. Взяла пакет. Несем. Руки замерзли, надо одевать перчатки. Ну что, вы готовы посмотреть на Настины босоножки? Босоножки. Сейчас я переверну камеру. Вот такие, смотрите, греческие. Ну так, мне понравились, прикольные. Качество хорошее. Кожа. Кожа? Вот эти полосочки, это кожа. Ну, вообще отлично. Главное, чтобы не развалились за лето, да?
Ну, вообще прикольно. У меня несколько босоножек. Так Ну да. У нее еще новые лежат, которые она ни разу не одевала и мне зажала. Вот. Ну а так мне понравилось. Я бы хотела себе такие беленькие, ну светленькие. Вот черные нет, а светлые, да. Ну, светлые, белые, они смотрятся совсем по-другому. Они еще вообще прикольнее. Ну, так как у Насти светленькие есть, вот она заказала черненькие. Вот, прикольненькие. А еще давай покажем. Они сейчас стоят на 1200 рублей дороже. О, представляете? Ну, оставим вам ссылку, если что. Ты за сколько их взяла? 2300. 2300. Сейчас на 3500. Вообще, обалдеть. Вот Обалдеть. это тоже всё. Да. А это я не знаю, это уже, по-моему, не кожа, но вот это вот кожа Вот эти вот кожи. и вот эта кожа, вот эта штучка. Ну, наверное. тут А это не чуть-чуть кожа. кожи есть, а остальное просто не кожа. Вот вообще хорошенькие такие вот. Симпатичные, да? Ну, вот проклеены, хорошо. Мне просто давно Подошва. нравились такие вот на это. Вот такие вот. Симпатичные. Задник, кстати, он жесткий, да? Вот здесь. Ну, я бы не сказала, что он жесткий. Ну, такой, он не сильно мягкий, нормальный, Он нормальный. удобный. Нормальный. Ты не убирай, потом тоже примерю. Одну ногу мне оставь, пожалуйста. И еще сейчас Настя покажет, что. Что я показала? Чё? Ничего не показала. Ну как? Покажешь, давай. Давай, давай. А, ну, пойдем. А, вот, смотрите. Вау. Ну, я не буду его распаковывать. Ну что Я его не ты... запакую Ну, я же обратно. свернула. Это ремень мужской. И он кожаный. И толстый. Хороший ремень. Тоже на Озоне. Что, пахнет, да? Пахнет? Пахнет дерматином, Да? если честно. Ой, а я сказала, кожа это. Ну, говорят, типа кожа. Говорят и пишут, что это кожа. Ну конечно. Но мне по запаху дерматин больше напоминает. Может быть, это коробочка пропахла. Это коробочка пропахла. Дермантином, да? Ну ладно, нормальный Фиг ремень. его знает. Нормальный ремень. Вообще качественно вроде бы прошит. Ну, с виду нормальный. С виду нормальный. Не знаю, как будет в носке. Но это если Такой. мы его будем укорачивать, Это Настя на 23 февраля. это будет сразу видно, Никите что там купила. кожа или не кожа. Ну вот, отрежете. Крем-блёшка, можно Ну, убить. на джинсы. Вообще, Она такая тяжелая, я имею в виду. сколько они? Ой, собачка бежит. Сугробы у нас. Там все мечет. Так, ладно, это от Сейчас темы. скажу, что почем. Я не помню. Коробочка такая красивая. Красивенькая. На подарок вообще отлично. Вот тут что написано. Ну, сейчас он 1500 Вот. стоит. Ну, пишут натуральная кожа. Я чуть-чуть, я за 1300. Вот, по-моему, 1300. взяла. А, нет. 1500. Но вообще они были дешевле. Когда я их Были дешевле. добавляла в корзину, я тоже хотела Олегу взять. Ну, что-то я Сейчас просто проморгала. перед праздниками они подорожали. Да. Ну, ладно. Вот Короче, вот даже так написано, вот. как укоротить. Угу. Вот так вот. А я купила пельменей магазинных, потому что у нас ничего покушать нет. Настя готовила лазанью, мы ее сегодня доели. И все, больше я ничего не готовила. Ну, мы заняты чуть-чуть были. Вот, купила пельмени. Сейчас пойдем пельмени трескать. Олег уже их отварил. Вот. Ну, пойдем, сейчас идем. Мы еще заходили, в Пятерку покупали тортик в Прагу замороженный. Да. Какой-то, не знаю, что за фирма. Короче, замороженный торт. Верони какой-то. Да, но я его режу, и прям так туго нож идет. Разрезала кое-как, а там вот этот прослойка замороженная еще, да. Лед, снег. Но он прям сегодняшний, типа сегодня разморозили, что ли. Вот так нормально. Все, друзья, мы пошли кушать. Друзья, трындец, что на улице творится. Человек идет. Тяжело ему. Где? А уж все уже прошел. Прям метет.
сейчас пошла погулять в лес. В лес. Надо папу с собой взять. Вон там, кстати, возле детской площадки, там вообще весь тротуар замело. Вон, видите, что? Вон, видите, что, как вьюжит-то, вьюжит. Ой-ой-ой. Ух ты. Обалдеть. Настя завтра собралась гулять идти пешочком. Но, наверное, они никуда не пойдут в такую погоду. Это будет всю ночь вот так вот. Смотри, как красиво, да? Красиво же.